Удивительно насыщенный напиток я хочу предложить вам попробовать. Сочетание киви и черники просто идеальное, да и сам процесс нельзя назвать сложным. Так что смело добавляйте рецепт в копилку. Расскажу, как приготовить алкогольный коктейль с черникой и киви, но для деток можно смело исключить ром и заменить его обычной водой, будет тоже здорово. Напиток освежающий и действительно очень вкусный. Рекомендую на заметку. 1. Чернику и мяту вымойте, обсушите. Очистите киви. 2. 6 штучек киви нарежьте и отправьте в чашу блендера. Добавьте сахар и сок лайма. Измельчите в однородное пюре. 3. Половину ягод разотрите. 4. Оставшуюся чернику и киви, нарезанные тонкими ломтиками, отправьте в графин. Добавьте растертую чернику, пюре киви, воду, ром, мяту и лед. 5. Разлейте коктейль по стаканам и угощайтесь.